Дорогие наши друзья, сегодня я хотела рассказать вам ситуацию. Значит, это вот детки сейчас покушали, сидят. Извините за качество видео. Мишенька пьет воду. Я хотела вам рассказать, значит, вот у нас ситуация на сегодня. Значит, мне посоветовали, когда узнали, что у нас, значит, вирус, знакомая одна узнала, что у нас вирус в доме, посоветовала купить рециркулятор. Рециркулятор воздуха, он очищает воздух от вирусов и бактерий. Там, ну, прям хороший результат, там чуть ли не до 98%, допустим, очистка идет. Вот, то есть как бы в нашей ситуации он просто очень-очень необходим. Сегодня наша малышка Делечка уже чихала. Пока что кушает, пока что вроде еще не сопливится, но чих у нее уже был, и это плохо, потому что я укол сделать ей не смогу. Я попыталась ей хотя бы там носик закапать, но у меня ничего не получилось, потому что она сопротивляется. Я боюсь, что она все силы положит на сопротивление, и просто у нее потом не будет сил на что-то еще. Так, Чарлуша, а ну-ка драться перестали. Вот у нас постоянные наши забияки. Видите, Чарлуша и вон сидит Геля. Два врага. Вот они. Так, сейчас разгоняем мы вот так вот. А ну-ка, паш! Вот так раз. Паш! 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 Видите, как мы дрессированные у меня коты. Они знают уже команду, значит, нужно зайти наверх. Вот, как бы вот так. Геля, а ну не провоцируй, пожалуйста, его. Не провоцируй, провокатор, ты посмотри. Я жопу набью за такое. А ну-ка прекрати. Видите, какой стал? Большой? Мужик же тут ходит и показывает Чарлушу. Чарлушу теперь он по очереди гоняют, короче. Чарлушка немножко зверин у него прошел. И теперь они вдвоем. То один, то другой. Так, значит, вот я по поводу рециркулятора хотела вам рассказать. Аделинке я не могу делать уколы. Я не смогла ей закапать носик. Она слишком сильно сопротивляется. Я боюсь ей навредить. Это реальная такая вещь, потому что у девочки мало силы. Если я сейчас буду ее просто насильно пытаться что-то сделать, вот видите, мы уже так подчухиваем. Сегодня прям чух у нее был несколько раз уже. Вот. Единственный выход в этот приобрести нам рециркулятор. Скажу честно, Миша, подожди, не мешай. Я заказала рециркулятор уже пару дней назад. Не пару дней, когда... Вру, вчера утром, когда увидела, что ситуация такая критическая, рыжий у нас продолжает чихать, потому что никак он не хочет лечиться, антибиотики против вируса не помогли, соответственно, и он продолжает чихать. И ситуация такая очень острая. Я поняла, что надо нам в любом случае этот рециркулятор, потому что Аделиночку, ой, дай бог, чтобы у нее не успела развиться болезнь за это время. Видите, у нас вирус у нее попал уже. Вот, и, значит, я его заказала. Доставка на завтра. То есть послезавтра он, по идее, если завтра до 6 приедет, то послезавтра он будет у нас. Я очень надеюсь, что за это время Делечка как-то у нас не расхворается очень сильно. Дай бог, чтобы этот вирус не... Ой, в общем, простите меня за то, что я деньги, вот, которые вы присылали, вот, потратила вот таким образом. Я просто не видела другого выхода, потому что, значит, ситуацию никак у нас не купировать было. Слава богу, сегодня мы уколы уже никому не делали. Девочки, в принципе, чувствуют себя все уже нормально. Рыжему сделать уколы невозможно. Рыжий продолжает чихать. В девичьей комнате уже относительный порядок. Но они же продолжают оставаться носителями вируса. И вирус по-прежнему есть в воздухе. Мишенька, ну не трогай ты ее. Ну что ж такое?
То есть в воздухе у нас везде вирус здесь обитает. И то, что я мою, у меня уже гниют, в принципе, руки от того, что я постоянно в дезинфекции мою все, что могу. И чтобы хоть как-то хоть обезопасить вот эту комнату, чтобы, ну вот видите, уже вирус сюда добрался. Аделиночка, ну, кушает, сейчас покушала с аппетитом. Это вот у нас Геля, он гуляет, ну, в общем-то, почти постоянно. Завывает, вот он как волк, вот такая у него манера. Вот, и поэтому я распорядилась, извините, вот так денежками. И за 700, кстати, по акции удалось купить рециркулятор. Мишенька, ну не трогай ты девочку, ну что ж такое? Она дело в том, что пьет рыбий жир, ну не пьет, я в еду ей добавляю, и у нее немножечко от нее рыбкой пахнет. Ну, он так получается, тут ничего с этим не сделаешь, потому что ей рыбий жир необходим. Это и для поддержка для печени, она до этого никогда жиров не употребляла, и вот это плохо очень. Вот, в общем, я заказала. Вот, и хотела теперь, значит, сказать, вот такая ситуация. Уколы мы сейчас пока никому уже не колем, слава богу. Сегодня уже первый день без уколов. Вот, капельки в нос еще пока у нас на постоянной основе есть. Если что, сразу капаем капельки. Вот, с Аделиночки помощь, только этот рециркулятор. Я очень на него надеюсь, что просто обеззаразить, если воздух от вируса в комнате, то, возможно, просто легче у нее это все будет протекать, и быстрее она сможет выздороветь, освободиться от вируса. То есть, если там написано по 2 раза в день, по часу, каждую комнату обрабатывать, достаточно для того, чтобы, ну, обеззаразить воздух. Вот такие вот у нас, значит, сейчас, на момент сейчас у нас вот такие новости. Вот, и еще, значит, нам очень срочно нужен общий корм. Осталось 3000, на корм нам не хватает, то есть еще 4000 надо, чтобы мешок заказать. У нас корма осталось дня на 3, может там максимум 4, то есть заказывать надо очень срочно. Так что вот как бы помощь опять же актуальна. Простите, пожалуйста, что вот пришлось мне экстренно заказывать этот рециркулятор, потому что, ну, я очень переживаю за нашу маленькую девочку, потому что она слабенькая, и ей никакое лечение невозможно. Невозможно никак ее лечить, уколы невозможно ей делать. То есть закапать носик она тоже не дает. Ну, в общем, такая история, только я таблетки, антибиотики, опять же, ей нежелательно с ее печенью. Ну, в общем, такая история, что рециркулятор, я очень на него надеюсь, что он, по крайней мере, ну, вот посмотрите, что он делает. Ну, Мишенька, ну что ты жалеешь Аделиночку, жалеешь Аделиночку. Ну, отстань от нее, зайчка. И она хочет сама посидеть спокойно. В общем, вот такая у нас ситуация. Помощь по-прежнему актуальна. Простите, что я обращаюсь так часто в последнее время за помощью. Просто, ну так, видите, у нас как бы складывается такая ситуация. То есть, если будет у нас рециркулятор, я очень надеюсь, что у нас такие больше эпидемии в доме нашем, Кошкином доме, не будут случаться. Вот, если мы будем все-таки как-то это обеззараживать, и как-то за этим я буду следить. Вот, потому что на лечение ушло много денег, много лекарств, много дорогие лекарства. Вот эти все антибиотики хорошие, там и капли, и противовирусные. Все это пришлось покупать, ежедневно бегать, все это покупать. Слава богу, сейчас уже как-то ситуация более-менее нормализовалась, но вирус у нас в доме, и он будет долго, если с этим ничего не делать. То есть животные, переболевшие, остаются носителями вируса еще какое-то время. Это могут быть месяцы, могут быть годы. То есть вот такая ситуация. Если это обеззараживать, то я так понимаю, что это будет гораздо все спокойней. Вот. В общем, такая ситуация. Так что снова мы просим помощи. Вот наш Гелечка.
Червуха наверху. Просим помощи в покупке корма, общего корма для деток. Всех благодарю, сердечно благодарю. Огромное. Всем спасибо. Всем, кто не оставил нас в нашей сложной ситуации. Помог. Друзья, вы нам очень сильно помогли. Спасибо вам огромное. Я так благодарна Богу за то, что в нашем доме появились такие хорошие друзья. Простите. Я понимаю всю сложность ситуации вообще. Я понимаю, что сама бы я вообще никогда бы не справилась очень со многими ситуациями, когда вы всегда приходили нам на помощь. Спасибо вам огромное, друзья, за то, что вы есть, за то, что вы самые лучшие люди на свете. Простите. Многие наши детки живы благодаря вам. Потому что когда, мы бы просто голодали, когда случились у нас первые, тогда помню, страшные эти самые, когда это голодали дети реально, только благодаря помощи всех наших друзей, всех подписчиков, всех неравнодушных людей мы выжили. Сейчас детки все чувствуют себя относительно неплохо, кроме Аделиночка у нас маленькая, слабая девочка, но я стараюсь ее поддерживать. Вот. Очень надеюсь, что она сможет пережить и эту ситуацию, и все будет у нас хорошо. Вот. Заранее всех благодарю. Заранее я имею в виду, что всех тех, кто еще захочет помочь, еще и вас, друзья, тоже благодарю. Ой, простите, я запуталась. Если честно, я сплю по 3-4 часа в сутки. Я очень сильно хочу спать все время. Все время хочу спать. Это единственное желание. Вот. Просыпаюсь с мыслью о том, как я сильно хочу спать. Так что извините, иногда мысли путаются и немножко вот такой каламбур получается. Вот, реквизиты я, как всегда, под видео опубликую. Срочная задача сейчас у нас. Рециркулятор я заказала, я сказала. А срочная задача сейчас у нас, вот прям срочная, очень срочная, купить большой мешок корма, чтобы деткам в следующую неделю было что кушать. Вот, так что если у кого-то будет желание и возможность помочь нашим деткам в покупке корма, я буду очень признательна.